компания ребят отдыхали, отмечали день рождения. Мужчина лет 35, в состоянии тяжелого алкогольного опьянения, пошел купаться, после чего начал тонуть. Мы быстро среагировали на этот случай, вытащили его на берег, откачали. Ну, когда мы вытащили его на берег, он был без дыхания и без пульса. Мы вытащили, откачали, то есть у него дыхание, пульс появился, и на отдали скорой помощи, бригаде скорой помощи. Да, это очень распространенное явление. Основная, основная масса случаев происходит из-за того, что люди идут купаться в состоянии тяжелого алкогольного опьянения. После этого и происходит последствия. То, что родители тоже, родители молодые, они приходят на пляж отдыхать, Немножко преувеличивают дозу алкогольного опьянения. і після цього, як завжди, діти самі купаються, а родители загорают на пляжі і потрапляють спірпні напитки. Так, на щасно бувають подібні випадки. Слава Богу, вони поки без летальных последствий. В первую очередь должны быть бдительными. В первую очередь отвечают люди за тех, с кем они пришли. И за себя. Поменьше употреблять спиртные напитки, поменьше находиться на солнце, далеко, далеко не заплывать. Потому что если большое скопление людей, хоть есть какой-то шанс, что кто-то протянет руку. Адекватно себя вести на воде, и все, будет, и все у всех будет хорошо. Оставаться людьми в первую очередь. Не стоит друг друга топить, баловаться, шутить, громко кричать непонятными словами. Не мешают они работе нашей переплывать Днепр нежелательно, ребят, пожалуйста. Вы все сильные и здоровые. Ну, не у всех получается. Беда может прийти. Неизвестно откуда. В первую очередь не оставаться равнодушным к чужому горю и протянуть руку помощи. Если увидел какую-то ситуацию тяжелую на либо подплыть, либо дернуть как-то за руку, чтобы потащить ближе к берегу. Если человек нахлептался в воды, дать ему откашляться, казать там первую. Помощь. Желательно человеку подходить со спины, потому что человек когда тонет, он Инстинкт самосохранения у человека должен быть большой, он будет хватать у тебя тонуть на дно, ну, будет тебя тащить на дно, не будете, можно самому утонуть. Желательно со спины схватить под мышки и спиной, лицом к воде, спиной к берегу оттаскивать на берег, перевернуть на живот, положить на коленку. И таким самым сойдет вода и дадите Обращаюсь к вам. Будьте любезны. Смотрите за детьми, а не отдыхайте на пляже. Хотите отдохнуть, приходите сами.